Но мой послание к вам, то, что я думаю, что Бог повелел мне вам сказать, это о том, что завтра будет лучше, чем сегодня. Аминь. Завтра будет лучше, чем сегодня. Аминь. История, которую мы читали здесь, это реальная история, которая произошла. Что происходит? Еврейский народ. Уже была такая, когда они хотели поймать, но нет, сирийские, они хотели поймать еврейские, но там, их забрать, вы понимаете, да? Вот. Но среди них был такой человек, Елисей, который Бог открывал то, что там происходит, какие планы у них есть. И однажды они там посылали там люди, чтобы забрать Елисей. И Елисей там, сначала они стали слепые, а потом вывели их там в городе, а потом там их глаза открылись, а потом он сказал, отпускайте, и пусть они возвращаются домой. А тут эти сирийские теперь, они еще приходят второй раз и построили, как называется, засаду. Это правильно, да, слово? Засады, да. Они окружали город. Они не стреляли. Они там не напали, они просто окружали, вот и все. И сидели там, кушали, пели и так далее. Сколько это потребуется, они сидели. Это военная техника. Они не стреляли, они просто сидели. Это значит, что продукты в городе не входят, медикаменты в городе не входят, и они ждут, пока вы все там покушаете, когда все вас закончит, а потом вы сам просто сдаетесь. Это была техника, которую они использовали, чтобы захватить этот город, захватить этот народ. И как вы думаете, дьявол сегодня изменил тактику? Нет. И сегодня подобные тактики используют в нашей жизни. Он тебя просто построит, как называется, засады, без этого они просто сидит. Посмотрим. Они все уже закрыли. Ты ничего не пропускаешь. Вы помните, когда Даниил молился? Он молился, ангел пришел, ангел не пропускает. Бесов его не пропускают. Люди пытаются прийти тебе помочь, что-то происходит, просто они забыли. Ты не двигаешься вперед, и ты не хочешь назад, ты просто сидишь, у тебя все идет вообще не так. Не знаю, к кому обращаться. Я знаю, что у нас здесь много людей уже так живут. Долго лет. Это бы так еврейский народ. И ситуация была до такого уровня, что люди уже кушали свои дети. Просто варили суп там. Настоящий. Вы думаете, что там только в Африке люди кушали? Это начали в Библии, они африканцы. Они прямо, ребенок, прямо готовили и поели, и рассказали это. Вы понимаете, что такое быть голодный, да? Голод. Это очень страшный смерть. Лучше, чтобы у тебя пуль вообще в голове, чем умереть. Потому что это ты видишь, как человек умирает медленно. Просто человек превращается в животное. Войдите там в интернет, вы увидите картины. Там, где нет вода, где люди нуждаются. Люди, вы знаете, что люди пьют? Моча коров. Это правда. Там, где война, когда нет пищи, люди кушают мертвый труп. Там, трупы там, мертвые люди. И такая ситуация была здесь. Это было очень страшно. Но однажды, и в этот момент, когда эти женщины пришли рассказать царь, как всегда это бывает, мы начинаем искать виновных. Кто в этом виноват? Виноват это человек, который сидит там, Елисей. И царь сказал, если до сегодняшнего вечера его голова остается на месте, знаешь, что я не встал в этом городе? Потому что царь сам, он был без силы, он не знал, как помочь народу. Часто мы думаем, что богатые люди, они нас помогут. Не всегда они могут нас помочь. Они могут решить какие-то, но они все проблемы не могут решить. Здесь он сам был без силы. Он говорит, в моем царстве такое происходит, что люди уже кушают друг друга. Как это понять? И Елисей сказал,
завтра. Сегодня продает одну голова это, как называется? Кослина, да? $80. Завтра будет стоить $1. Он хочет им сказать, что то, что вы видите сегодня, то, что вы переживаете сегодня, завтра будет лучше. Аминь. Завтра будет прорыв в твою жизнь. Финансовая сфера, может быть, у тебя засады. Бог говорит, завтра будет лучше. История один верующий, он, по-моему, баптист. Это был там в Орле, по-моему. У них был такой момент, это пастор нам рассказали, что это был, когда, это был после войны, вот, и люди, прямо голодались. И он говорит, что однажды он видит своих детей, они искали, как называется, крошка, да? От хлеба, которые упали со столом, там они ходили за столом, искали это, и брали. Отец смотрел на это, и он был в отчаянии. И он взял бумажки и написал, не всегда так будет. И он поклеил это на столе. Не всегда так будет. И однажды все изменилось. У них был избытком, и все. И когда Божий человек говорил это слово, что завтра у нас будет все. И мука, и все, и золото, все будет. Но в этом есть тоже люди, которые были негативисты. Они пытались, даже если когда там дырка будет там на ней, такое возможно. Разве такое возможно? Почему? Потому что они были в очень тяжелое состояние, что они уже не верили никакой прорыв, никакое изменение. Столько у нас такие люди в церкви, которые уже не надеются ничего лучшего. Они уже годами живут в таком состоянии, что они уже думают, что это уже приговор, что их жизнь так должна закончить. Но Бог, Он не такой. Бог так не говорит. Разве не читали в Библии, что мы идем от славы к славу, от веры к вере? Так или не так? Потому что бесов тебя построили, там окружали, не дают тебе прорываться. И все, что он хочет, это что? Это то, что ты сдался. И многие уже сдались. Некоторые ушли вообще в мир. Они просто, я сдаюсь. Поднимайте руки, дьявол. Дьявол, я сдаюсь. Вот я, возьми меня в плен. Поэтому они уже в церкви, не с нами сегодня. Они просто сдались. Они уже просто сидят. Терплю. Просто сидят уже. Но внутри там уже никакой надежды нету. И среди них был такой человек. Вы читали? Это он задавал вопрос. Такое возможно? Он не ушел, но он там был. Он на чем уже не надеялся. Но наш Бог, Он Бог надежда. Аминь. Если, может быть, сегодня не все так гладко, может быть, сегодня тебе уже годами ты переживаешь какое-то давление, но Он говорит, все это изменится. Аминь. И эти люди, этот парень его не поверил. Он начал поступать, как обычно люди поступают. Ты думаешь, что вообще что-то еще изменится? Тебе просто примириться с этой ситуацией. Все так остается, как есть. Посмотри, сколько лет. Посмотри твой возраст, что еще изменится. И когда давление приходит, вы знаете, что он хочет. Его главный смысл это о том, что ты сдался, и все. Он просто хочет, чтобы все. Ты поднял руки и говорит, я перестаю бороться, я перестаю ожидать, я сдаюсь. И он возьмет тебя в плен. Они построили их засаду. В такие моменты, что надо сделать? Надо просто сохранить надежду и вера в том, что
То, что Бог сказал в Библии, то, что Слово Бога, которое Он мне дал, так исполнится, как Он это сказал. Аминь. Сколько времени там мне потребуется ждать, я знаю, Он слышит мою молитву. Аминь. Где-то в Библии Бог сказал, неужели напрасно я вам спросил меня искать? Это напрасно. Нет. Вы забыли? Я награждаю ищущих. Так написано. Послание к Евреям, 11 глава, по-моему, 6 стих. Аминь. И этот парень, он был очень негативный человек. Вы знаете, что такое негатив? Для фотографа. Вы знаете, что такое негатив, да? Нормальные картины, это все в черный. Вот что такое для фотографа негатив. И люди с негативным мышлением, они все видят. Где все видят? Вау, классно. Да что тут классно-то? Люди видят, что, ой, Бог в нашей церкви действует. Какое действие? Я не вижу, у нас все по-прежнему. О, какое классное слово. А что классное слово-то? Вы понимаете, да? Они удивлены, что вы радостны. А что они радуются-то? Почему? Потому что там, в голове, что-то не то. Негатив. Они видят все. Это люди, которые и глаза закрыты. Для электрика, вы знаете, что такое быть негатив? Что такое негатив? Есть электрика здесь. Вы знаете, да? Негативный это. Это негатив, они просто сосают энергию. Они не дают энергии. Вы понимаете, да? Именно так есть негативные люди. Как только он приходит там, где есть позитив, как только он приходит, все там, и он довольный один, и другие грустные такие. И у нас бывают такие люди в церкви. Только как он проявляется, среди, все, испортит все настроения. Но он ходит довольный такой. В математике, вы знаете, что такое негатив? Это минус. Минус. Но вы лучше понимаете слово минус. Минус 40. Это ниже нуля. Это люди, которые никакой прогресс в их жизни. Все, что Бог не сделает, они никогда не будут подниматься, потому что там есть проблема. Даже когда Бог старается что-то сделать в их жизни, из-за их негативного мышления, которое их держит, они могут сделать прогресс. Они наоборот идут там вниз. Вот что такое негативные люди. У нас еще врач. Вы знаете, что такое негатив для врача? Это очень тяжелый больной человек. И негативные люди, они действительно тяжелые больные. Поэтому Библия говорит, что у них идут, что он делает? Сушить кость. Они больны. Даже когда Бог показывает, ну посмотри, да ну. Быть позитивным. Аминь. Истории два парня, они падают с дерева. Один парень негатив. Он кричит: ой, помоги, мама, помоги. Я падаю. А позитив кричит: о, мама, я летаю. Вы понимаете, да? Они видят позитив везде. Вот что такое вера. Аминь. Это именно так и есть в Божьих глазах. Там, где ты читаешь, что тут все плохо. Тут поражение, неудача. Бог видит победу. Это дела времени. Вы увидите, Бог видит победу. Вы помните историю, которую мы читали вчера? Если кто-то сидел и смотрел на Иосифа и говорит: о, Иосиф, какой ты неудачник. А Бог сказал: он победитель.
Amen. О чем Библия говорит? Все рожденные от Бога, они кто? Они победители. Нет, ты в это веришь? Библия говорит, что все рожденные, все. Ты рожденный от Бога. Это написано в Библии. Все рожденные от Бога. Все. Ты вдвойне победитель. Поэтому Библия говорит, ты больше, чем победитель. Ты знаешь почему? Те, которые изучают науку там, говорят, что когда там в женские внутренние там, когда их выпускают там, эти клетки, сперматозоид, около 5 миллионов там. Но побеждает. Ты там начинаешь побеждать. Представь, 5 миллионов, 5. Гонки. И ты был первый. Там нет второго места. Либо вы все вместе первый, либо вообще никого нету. А ты победил. И еще Библия добавляет в том, что все рожденные от Бога, они победители. Даже если ты переживаешь поражение, где-то и неудача, это не меняет Слово Божие. Это твое дело. Верить или не верить. Даже если ты 1000 раз падает, это ничего не меняет. Бог сказал, ты победитель. Вот и все. Когда Давид упал, Бог сказал, о, Давид, ты же был человек по моем сердце. Ты все испортил. Бог тоже сказал, нет. Божье свидетельство о Давиде не изменился. Он остался прежним. Да, он его наказал, но он сказал, этого человека, я знаю его сердце. Бог не обманывает. Если он что-то сказал, значит, так и есть. Если он сказал, ты победитель, значит, так и есть. Но все, что наш враг хочет, это что? Это то, что ты сдался. Ты перестал надеяться. Ты перестал стоять и бороться. Чтобы ты перестал двигаться. Есть одно видео, которое там вы можете найти в интернете. Это был Олимпийские игры в Пекине. По-моему, 2008, по-моему, если не ошибаюсь. Одна женщина, по-моему, она американка была. Они бегали, по-моему, 3000 метров. Они уже первый круг пошли. Она впереди все. Она бегает. А она вообще, по-моему, половина последний круг. Она упала. И все те, которые были сзади, ее догнали и прошли. И она стала заново. И начали бегать. Вся стадион стал. Вся стадион был в удивлении. Она стала и прошла, и пошла, и догнал, и второй, и первый, и стал первым. А когда она могла лежать и говорить, о, все, я уже все потерял. Награду потерял. Я упал. Она могла так сделать? Да, могла. Она могла просто лишь бы закончить. Но она так не сделала. Она не сдался. Последний, откуда я... Вы знаете, вы когда-нибудь бегали, да? Когда ты бегаешь, попробуй просто остановить. Тебе очень вздыхать. Тебе нужно больше кислород. Но она не остановилась, чтобы... Она... И пошла. Вся стадион стоял, просто аплодировал. Это было невероятно. Победители, они не сдаются. Аминь. Вы уже об этом слушали. Это надо еще это слушать. Победители, они не сдаются. Часто бывает, что мы верующие, мы так легко просто все так бросаем. Поэтому не будь негативный, будь позитивный. Вы знаете, что такое позитив для фотографа? Это яркая картина. Даже лучше. Я скачал там один программ там в интернете, ну там в планшете. Если ты берешь фотографию, ты можешь менять там и сделать все вообще круто. Даже я сам там могу делать себе белый, вообще белый.
Лучше позитивные, они видят даже еще лучше, чем реальные, как на самом деле есть. Это лучше позитивные. Аминь. Мы должны смотреть на обстоятельства с Божьими глазами. Как Бог видит обстоятельства нашей жизни. Как Бог смотрит на нас. Я верю, эти слова, которые один пастор, когда я еще учился в библейской школе там в Африке, он говорил, когда мы будем на небесе, ангел будет стоять на дверь. Так стоит. И некоторые верующие на голову, когда они будут пройти на дверь там, он будет и так. Потому что они могли побеждать, но они сдались, пережили поражение. И они пропустили награды, которые им там ждали. Мы не призваны такими быть, дорогие друзья. Это правда, это реально. Верьте в этом, тем более в те времена, в которые мы живем сейчас. Это время, когда нам с тобой, это наше время, когда мы должны просыпаться, когда мы должны показать, какие мы есть на самом деле. Потому что весь мир сейчас в хаос. Я вам говорю правду. Весь мир в хаос. Американские еще не могут разбираться со своим кризисом там. Слушай, они могут сделать? Легализовать гомик. Люди не знают, куда деньги, они не знают, к кому обращаться. Наркотики, разрушать жизнь, люди там, они не знают, имеют денег, но они не могут помочь своим близким. Это происходит сегодня. Сколько сегодня самоубийство происходит сегодня. Это в Бельгии, я недавно смотрел один видео в Бельгии, что уровень суицида там повышает год за год. Люди умирают от одиночества. Просто человек один бросит себе там на железной дороге. Потому что люди не знают, где найти сила, где найти надежду. А у нас есть ответ. Аминь. Мы должны отличать от людей в мире. Почему верующие ходят постоянно аллилуйя, слава Богу, Христос воскрес. Ты победитель или поражен? Мы видим, что когда Бог дал ему, когда Бог говорит, Елисей говорит, что завтра будет лучше. Один человек не поверил. Он сказал, твоими глазами ты увидишь это, но ты в этом не будешь участвовать. Это очень опасно. Быть негативным, сомнительным, в страхе, не веря, это очень плохо. Читайте в Библии, читайте просто в Библии, не надо искать там большие откровения. То, что я вам говорю сейчас, это вещи, которые вы знаете. Не надо искать, читайте просто в Библии. Большинство людей, которые сомневаются в Божье Слово, посмотрите, что с ним случилось. Возьмите истории Захарии, отец Иоанна Крестителя. Вы помните? Когда ангел пришел и сказал, у тебя будет сын. Как это произойдет? Такое возможно. Он сказал, хорошо, пока он не родился, ты не будешь произнести ни один слово. Представьте, 9 месяцев беременность, он не смог разговаривать с женой. Это реальная история. И за что? Из-за неверия. Вы помните? Церковь Моисея, были такие люди тоже. 19 им был. Он послал их, эти 19 апостолов там, в обетованной земле посмотреть. Только 2 из них имели веру, а 10 негативист. Вы что? Сколько места здесь в пустыне? Не хватает места, чтобы нас похоронить здесь, что ли? Они не поверили в это, что будет им обетование земли, все будет хорошо. Там лучше. Слава Богу за то, что у нас есть сейчас, за то, что мы находимся в пустыне. Он нас кормит, но там еще лучше нас ждет впереди. Они это не поверили, кроме 2.
И все эти люди, ни один из них, кроме этих двое, они вошли в обетованную землю. И все те, которые им поверили. В церкви всегда бывает две проповедника. Один проповедник, позитивист, который дает тебе Слово Божие, а другой проповедник, негативист. Кого ты будешь слушать? Люди, которые поднимают твою веру, или люди, которые отпускают тебя внизу? Ни один из них вошел в обетованную. Бог сказал, я буду сделать, как я услышал. Это то, что произошло с этого молодого человека. Он сказал, как ты сказал, и так и тебя будет. А в Библии написано, он не вошел туда. Он хотел тоже бегать туда. Неужели это слово исполнилось? И он упал, и люди. И он умер. Те, которые были в пустыне тоже. Они просто услышали, они даже туда не вошли. Почему? Потому что они сомневались в Божье Слово. Потому что они не поверили, они приняли Бога за обманщик. Возраст, я вам серьезно говорю. Читайте Библию. Ему не волнуется, сколько тебе лет. Для него ты как маленький ребенок вчерашний рожденный. Он не волнуется твоего возраста. Моисей, о Господи, ты видишь, мне уже 80 лет. Пошли в Египет. У тебя еще 40 лет впереди. А? Вы не видели? Иисус Навина, Халев, 85 лет в обетованной земле. Халев, у тебя еще надо воевать. Он, Иисус Навина, о, ты уже старый. Когда я читаю этот месяц, я понял, что Бог, он юморист на самом деле. Он много читает, я не помню. И читать книги Иисуса Навина. Бог ему сказал, о, Иисус, ты уже старый парень. Но столько много дела тебе еще ждет. Он сначала ему, да, ты констатирует факт, да, ты уже пожилой человек. Но есть еще дело. Ты думаешь, что Бог волнуется, сколько тебе лет? Ему по барабану. Аминь. Я вам говорю серьезно, читайте, вы увидите это. Сара, ты думаешь, что ты уже старая? 90 лет ты будешь рожать. Авраам, 75 ты молодой, 25 лет уже впереди. Читайте ваши Библии. Это правда, это факт. Я тебе, Бог не, и Он не волнуется, сколько тебе лет. Это твое дело. Если ты, ой, меня уже, сколько зубы там уже не хватает. Ему все равно. У меня колени уже, ему все равно. Ему важно о том, что у него есть план в свою жизнь, который он исполняет. Поэтому тебе еще рано сдаваться. Рано говорит, у меня уже седые волосы. Нет. Аминь. Завтра будет лучше, чем сегодня. Аминь. Я знаю, что некоторые из вас здесь ожидают прорыв уже. Несколько времени ждут. Годами. Бог говорит тебе, завтра будет лучше. Аминь. Вы знаете, что помогает людям пережить даже самые-самые тяжелые болезни? Это надежда. Человек может страдать, он страдает. Но если у него есть желание жить, человек надежда в сердце, он может долго. Вам серьезно говорю, многие вообще давно под землей. Но у этого человека он хочет жить. Я уважаю его веру. Он пишет здесь, помолитесь за меня, потому что у него есть желание жить. Другой давно вообще. В Библии написано, что есть 3 вещи. Вечные. Вера, любовь, да, и надежда. Это 3 вещи. Наш Бог, Он Бог, надежда. Аминь. Не важно, все, что происходит у тебя в жизни сегодня, завтра все изменится.
Это дело время. Завтра все будет лучше. Завтра все изменится. Для Господа 1 год, как 1000 лет, 1000 как 1 день. Другими словами, в 1 день Он может все изменить. Он же все могущий. Вы необычно пели. Вы поете это, Он все могущий. Для Него нет ничего невозможного. Он может открывать тебе дверь даже там, где ты не ожидал. В Библии написано, что Он тот же вчера, сегодня и когда, и во веки. Вчера Он открыл дорогу, еврейский народ, на море, все закрыто, им никуда деваться сзади, там египтяне гонят за ним. Но и Бог открыл дорогу, прямо посредине моря, и они пошли сухой дорогу. Вы читали, да? А как вы думаете, сегодня какой Бог у нас есть? Другой Бог, что ли? Это у тебя другой Бог, а у меня другой. Бог не изменился. А почему тогда в моей жизни ничего? Потому что ты перестал верить. Ты потерял надежду. Наш Бог, Он велик. Аминь. Если Он так, все эти истории были написаны, чтобы мы поверили, что как Он сделал с ним, и так же Он будет с нами поступать. Почему? Потому что мы избраны, мы Его народ. Каждого из нас очень ценный для Господа. Очень ценный. Каждого. И за каждого Он готов весь там небо отдать, чтобы спасать тебя. В Библии написано, если Он отдаст своего Сына, единственный, Иисус, Он отдал ради твоего спасения. Как ты думаешь? Это что, деньги? Это что, здоровье? Это что, жена, муж, что? Эти мелочи. Нет, конечно. Он все отдаст тебе. Аминь. Я тебе говорю, это дело времени. Все изменится. Аминь. Неважно, сколько лет ты уже переживаешь это состояние. Может быть, ты уже думаешь, наверное, он меня там уже вообще забыл. Он тебя не забыл. Он вообще тебя не забыл. Я могу это доказать, потому что ты здесь. Если он тебя забыл бы, ты не была бы здесь. В Библии написано, что Он бодрствует. Аминь. И за тебя молится Иисус. Там на небесах. Я говорю, и за тебя Он молится. Он стоит на стражу. Ради твоей жизни. Иисус там не отдыхает. Он молится за нас. За тебя Он молится. Была одна женщина в Библии, Анна. Она тоже когда-то думала, Бог меня забыл. Она несколько лет, она ходила в храм. Ничего не происходило. Так была с Анной. Читайте внимательные истории. Она хотела ребенок. Она пережила такое унижение от вторая жена мужа. Это было унижение. Я знаю, что это такое быть жить в это. Как сколько? Многоженная семья. Я знаю это, я жил в такой семье. Вы известны, что у меня папа богатый человек. Богатый в детей, женщины. У него 2 жены и столько детей. Я знаю, что такое. Это было унижение. Она ходила плакать. Она не знала, что унижение. Она роптала. Она была расстроена. Даже муж сказал, неужели, Анна? Я не стою того, чтобы просто наслаждать жизнью, что я рядом с тобой. Хотя муж очень сильно любил. Но Анна не была довольна. Анна не была спокойной. Однажды она еще пошла в храм. Она не сдалась. Она не перестала говорить, я больше в эту церковь не буду ходить туда. Там Бог не отвечает на молитву. Я в эту церковь не перестану ходить там. Вообще там ничего нет, чудеса там не происходит. Ничего не меняет. Я такой же больной, как и вчера. Она так не говорила. Однажды она пошла. Она молилась.
благодать перед Богом. И пророк пришел. Пророк не говорит: Анна, так говорит Господь. Он не говорит. Он сказал: все будет, чем сегодня. Все изменится завтра, Анна, в твою жизнь. Все изменится. У тебя будет ребенок. Как вы думаете? Вы думаете, что самый первый день что-то произошло? Нет. Ничего не произошло. Даже я думаю, что первый месяц, ничего, второй месяц, ничего не было. Я уверен, сколько попытки, ничего не было. Но до этого Библия говорит, после того, как она услышала эти слова, потому что она была позитивно настроена, в Библии написано, она помыла лицо, покушала, и она стала веселой. Она даже еще не видела мужа рассказать, но просто настроение изменилось. О чем мы только читали перед... Вы понимаете, да? Хорошие слова, это врачи для души. Говорите друг другу позитивные слова. Будь благодарны то, что люди вас делают. Просто рядом. Я просто рад тебя видеть. Соскучился. Это приятно. Аминь. Мне было так приятно, когда я видел вас. Просто в душе будет счастье. Аминь. Она услышала эти слова. И она пошла. Она изменила настроение. Но, и я уверен, и дома соперница продолжала ее оскорбить там, потому что у нее не было детей. Но Библия говорит, что она не была прежней. Почему? Она поверила. Просто слово пастора. Когда пастор тебе говорит, у тебя все изменится. Мы молимся за тебя, не бойся, не беспокойся. Пастор, я не знаю вообще. Я хочу, чтобы ты мне дала слово от Бога. Анна же не спросил, пророк, это от Бога или это от твоей головы? Она просто услышала. Вы понимаете, да? В Библии написано, на французском написано, что в течение года, я не знаю, посредине или когда, в течение года Анна забеременела. Так написано. Поэтому я понимаю, что не все сразу получилось. Но она не сдалась. Я получил слово. Один попытка, 5, 10, но я буду продолжать. И она же получилась. Аминь. Наш Бог, Он всемогущий. Аминь. Ситуация выше Его силы. Не бывает такой проблем, который выше Его сила. Не бывает такой болезни, который за пределы Его возможность. Не бывает такие финансовые трудности, которые за пределы Его сила. Не бывает. Потому что Он есть хозяин золота и серебра. Аминь. Я вам рассказал вчера историю, но не историю, а местописание. Римлян 8, 28. Библия говорит, все содействует, все. Абсолютно все. Это значит, что и природе, они для кого созданы? Для твоего блага. Все, абсолютно все. Вы знаете, зачем Путин сидит там наверху? Это за твоего блага. Я вам серьезно говорю. Все это ради тебя. Вы знаете, для кого Бог послал Иосиф там, в Египет? Вы думаете, что это ради египтяне? Нет. Читайте внимательно. Египтяне, они просто воспользовались благодать Божией, который был на израильтянам. И сегодня этот город, это благодаря вас, они еще так живут. Но они сами это не понимают. Я вам серьезно говорю. Если церковь не будет в этом городе, вы увидите, что здесь будет. Потому что вы свет, мир. Аминь. Бог так сказал, никто не может это изменить. Ты веришь это или не веришь? Он сказал, вы свет, мир. Аминь. Все было создано ради тебя. Абсолютно все.
Он говорит, что я не могу тебе, все, что ты хочешь. Ты думаешь, что такие вещи, которые я не могу тебе дать. Это прорыв, будет тебе прорыв. Аминь. И так получилось, как Бог сказал. Там были ребята такие. Они там сидели и думают, мы уже сидим здесь, сколько времени? Мы так голодаем. Какой нам пользу сидеть здесь? Сидим здесь, мы так умрем. Пойдем там, если мы идем там, наши враги, там тоже умрем, какая разница? Смерть есть смерть. Мы все равно умрем. Они сказали, ладно, давайте мы двигаемся. И они просто пошли. Пока они ходили, вы знаете, что произошло? Нет, тут не звучит. Ага. Во! Вы слышите, да? Они слушали такой шум. Это был как шум целой армии. Всего 2 человека. Просто маленький шаг. Туп. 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 И это звучит как в целой армии. И они испугались. И они сбежались. И все оставили золото, и все. Вы понимаете, да? Им надо было просто, чтобы кто-то подумает, зачем нам сидеть на месте? Нам надо двигаться вперед. Пока ты сидишь и ждешь, пора тебе вставать. Давайте читаем, по-моему, второй закон. Второй закон на русском, да, Deutéronome. Второй закон, 1 глава, 6 стих. Что там написано? Второй закон. Deutéronome, да, второй закон. 1 глава, 6 стих. Господь Бог наш. Нет, сейчас. Это 1 глава, сейчас, one moment. Второй закон, второй Deutéronome, сейчас. Минутку. Deutéronome. Wait. Exode, Lévitique, Nombre, Deutéronome, сейчас. 1 глава, 6 стих. L'Éternel dit, vous avez assez demeuré dans cette montagne. Сейчас, Господь. Что там написано у вас там? Нет, второй закон, 1 глава, 6 стих. У кого есть другая версия? По-другому не написано ни у кого? Да, на французском вот, я не так понял, это место писания, но на французском вот так написано. 7? Что там написано 7? Нет. 6 стих. На французском написано, Бог им сказал, вы уже долго сидите на это место. Так написано. Вы уже долго сидите на это место. 40 лет. Вы ходите вокруг. Некоторые верующие уже много лет так ходят. Они думают, что они двигаются вперед только так. Круг. Всю жизнь. Депрессия, стресс. Бог сказал, хватит. Пора выйти из этого положения. Пора двигаться вперед. И они сами не ожидают такие чудеса. Они просто, два там прохожу. Они просто решили идти. Просто, что будет, то будет. Но я буду двигаться. Я выйти из этого положения. Я буду, может быть, что-то новое начинать. И посмотрим. Хватит мне пережить такой позор. Хватит мне пережить это. Надо что-то новое передумать. Может быть, менять направление. Может быть, менять движение. И они увидели Божью славу. Они были первые, которые там из золота пошли, взяли и прятали. А потом они сидят. На что мы сделали? Сегодня такой радостный день. Давай пошли рассказать другим.
Иногда бывает, что пробуждение в церкви, прорыв происходит, а те люди, которые мы вообще не ожидали, те, которые прозирают, именно они начинают действовать. Потому что в Библии написано, он не избрал мудрецы по этого мира. Те, которые мир считает не нужен. Именно их Бог начинает использовать. Дорогой мой, ты не можешь делать одно и то же вещи и ожидать другой результат. Это правда. Ты не можешь делать одно и то же годами. Ты займешь одно и то же. И ты ожидаешь, что результат будет вообще по-другому. Нет. Одно и то же мышление. Год, один, второй, три. И ты думаешь, что она что-то изменится в твою жизнь. Должно быть такое время, когда ты говоришь, хватит мне в этом жить. Как Анна решила, все, хватит. Я больше не буду плакать, больше не буду принимать негативные слова. Моя соперница, все, хватит. Я больше не буду жить в унынии. Я не буду больше жить в страхе и разочаровании. Все, хватит. Потому что я знаю, мой Бог, Он верный. И что-то начали измениться в жизни Анны. И жизнь эти люди начали меняться. Во много вещей мы сидим и ждем, что Бог для нас что-то сделал. А Бог ждет, что ты начал действовать. Аминь. Это правда, это так везде, это закон. Бог ждет, чтобы ты начал действовать. Я помню, эти последние время там, в Орле, перед отъездом здесь, у нас вообще был финансовый настоящий кризис. Я сидел, Господи, как же улучшать финансовое состояние, чтобы, но то, что церковь дает, этого мало. Как так, вы хотели получше. Надо платить за садик, надо за это. Я сижу, надо искать работу. Хотя там церковь, пастор хочет, чтобы, я постоянно там был с утра до вечера. Я сказал, пастор, я хочу искать работу, где я могу, допустим, 2 дня работать, 2 дня я буду в церкви, 1 или 2 дня в церкви. Пастор сказал, ладно, иди ищи. Я начал искать. Я сидел в интернет, звонил там, слушать, иностранцы, нет. Но я начал искать. А потом где-то я нашел какую-то работу. А потом пастор приходит, нет, я думаю, что это не твое. А как мне тогда поступать? Нигде не... И потом, бах, кто-то мне говорит, Кристиан, я тебе кое-что послал там в интернет. А? И мне послали 60 тысяч, которые решили все мои маленькие, мелкие проблемы-то. Вы понимаете, да? Почему? Потому что я начал действовать. Я смог сидеть там, молиться и ожидать так-то. Но Бог видит, что Он знал, что если Он не пошлет, я буду найти работу. И служение там пока на какое-то время, может быть, я не знаю. Но Он видел. А после этого я успокоился. Аминь. И надо просто начинать как-то двигаться вперед. Надо просто иногда что-то начинать менять, а потом дверь начинает, ты видишь, дверь начинает открываться. Какие-то перспективы, ты начинаешь видеть какие-то перспективы. Бывает в бизнесе, если у тебя все идет по-прежнему, надо принимать какие-то меры, другие меры. Может быть, увеличить рекламу, может быть, не знаю. И войти в поиски новые, покупать. Я не знаю как, что там надо сделать. Не о том, что не знаю, некоторые я знаю, я же специалист по антикризисному управлению. Есть какие-то вещи, которые надо посмотреть и пересматривать, что-то менять, что-то убрать, что-то добавить. Аминь. Если у тебя в семейной жизни все идет не как так надо, меняй. Постоянно ссоры, то-то, меняй что-то. А? Алло? Когда ты будешь начинать действовать, ты сам увидишь. Если, когда ты приходишь дома, все пришел. Заходи. Может быть, меняй тактика. В следующий раз, когда ты придешь дома, букет и цветок. Наконец-то он понял. Ты понимаешь, да?
Что-то менять надо. Может быть, тебе надо там посмотреть, столько семинаров там по семье и брак, очень много. Классный даже. Посмотреть. Просто это уже, я говорю о движении. Что-то менять. Если у тебя постоянно депрессия, вы знаете, как я борюсь с депрессией? Она тоже иногда меня нападает на меня, но я не сдаюсь. Когда они приходят, я уже знаю. Я начинаю искать там хорошие проповеди, которые меня мотивируют. Это помогает, потому что в Библии написано, вера приходит от чего? От слушания. А когда я слушаю, это слово вера, это меня вдохновляет, это поднимает моя вера. И все, я остаюсь. Я не сдаюсь. Вы понимаете, да? Надо как-то двигаться. Не знаю как. Вы видите, у меня дочь здесь, она гиперактивная вообще. Я не знаю, как с ней бороться. Первый день, когда она пошла в садик, она вернулась. Господи, все, ты больше не пойдешь в садик. Мы там с женой, мы не могли найти общий язык в этом сфере. Потому что она пришла, начала говорить такие слова, которые вообще, это даже не входили у меня в голове. Откуда тебе это? О, кто-то там сказал, даже если они так в доме, мы так не говорим. Она начала говорить такие вещи. Я говорю, Господи, как они воспитывают своих детей? Какие фильмы с родителями они сидят с детьми и смотрят? Чем они переполняют дух своих детей? Я вам говорю, садик. Она начала говорить, и всякие поцелуи. И так. Я был вообще в шоке. Ну, я принял, надо что-то решать. Я начал с ней разговаривать по-серьезному. Когда ты используешь ремень, это помогает. Да? И я начал за нее молиться побольше. Я начал смотреть там, как воспитание детей. А потом я даже узнал, что как воспитывать девушка отличается, как воспитывать мальчик. Для меня это обратно тоже. Будь послушен и все. Вы понимаете, да? Как мы хотим, чтобы вещи меняются в нашей жизни, если мы что-то не меняем внутри себя? Все это здесь. Поэтому, я вижу, когда человек начинает двигаться в какое-то направление, Бог начинает его открывать дверь, Он начинает его дать откровение, посмотри, есть еще это, есть еще это, есть еще это, есть еще это. Это есть, так и есть на самом деле. Ты учишь начинать бизнес, ищи, как все так сделать. Там есть много материала, который можешь найти в интернете, это факт. Не обязательно быть экономист. Не обязательно пройти школу бизнес. Там есть как писать, как называется это? Бизнес-план. Как начинать бизнес без денег, без капитала. Все там есть в интернете, вы найдете. Если ты ищешь выход, ты действительно найдешь. В Библии написано, кто ищет, то найдет. Это факт, я это знаю, это факт. Тебе надоело, может быть, как твоя жена выглядит, но меняй ее. Возьмите ее, идите вместе бегать. Купи ее абонементы там в спортзал. Купи ее все эти игрушки там. И все эти краски. Купи. Идите в магазине, ищите один. И ты увидишь, что тебя... Вау. Вы понимаете, да? Иногда тоже женщины сами виноваты. Они одеваются красиво только когда они идут там в церкви. А потом они видят, что муж скучный, становится с ним. Ну меняй что-то. Эти люди, они не сидели. Они начали двигаться вперед. Аминь. И они видели прорыв. Потому что они поверили в слово пророка, который сказал, завтра будет лучше. Аминь. И я тебе говорю, в твоей жизни будет лучше времена впереди. Аминь. Все, что ты уже прожил, это вообще ничего. То, что тебя ожидает впереди, это еще будет лучше. Потому что у нас есть такой Бог.
Давайте мы станем помолимся.